Всем привет! Столкнулся с такой проблемой. Ломает шкив от бетономешалки китайской. И не могу купить нормальный. То здесь центральное отверстие проворачивается, то сам просто рассыпается. Нашел выход. Взял от 8-клапанного мотора шкив на коленвал, который ставится. Обрезал вот один бортик. Расширил здесь отверстие, обварил. И сделал такой натяжитель, чтобы ремень не искать, не подбирать. И все прекрасно работает. Это уже, я думаю, вечный будет.